Сегодня, 31 июля, легендарному Олегу Попову исполняется 85 лет. Но мало кто знает, что знаменитый солнечный клоун – наш земляк. Такое открытие сделал местный краевед Евгений Голоднов. Биографы клоуна пишут, что он родился в подмосковной деревне Вырубово Одинцовского района Московской области в бедной семье. Но далеко не многим биографам великого циркового артиста известно, что его родовые корни есть и в деревне Халтурино Белавинского сельского поселения. Здесь жили его бабушка и дедушка. Вот они на фотографии. Работники районного ЗАГСа также подтвердили, что в 90-е годы известный артист присылал запрос по установлению своей родословной. В деревне Халтурино по сей день сохраняется дом, где жили дедушка и бабушка Олега Попова.